Я смогу с микрофона. Не-не-не. Давай, что знает. Второй микрофон. Значит, частная собственность. Вот я владею землей. Получается, я ими не владею сейчас? Нет. Незаконно. Я ей владею, да, получается? Если у меня есть акт, держ-держ акт на землю. Дальше. Дальше. Так, регистрация э, ФОП опять. Э, человек, который сейчас, вот, допустим, я уже знаю, да, я гражданин Украины, я хочу заниматься предпринимательской деятельностью. Я должен регистрировать вообще этот ФОП или не, не должен? Обовязково. Одна умова – зарегистрироваться э, субъектом в подрядской Все. Ну, запишите, не а потом я еще несколько вопросов. Обязательно тогда. Да, да, да. вот, ФОП, регистрация ФОП. Так. Устройство э, со, сотрудника. Я набираю сотрудников, да? Я должен вести учетную какую-то... Э, ну, ну да. вот вы говорите, вы там даете... Я, я плачу им зарплату. Я как-то как учетность веду. Нужно это вообще? Для себя. Для себя, да? А так, че, это четвертый вопрос. Как, как себя вести в э, физ. особой предприемцы, если ко мне пришли, допустим, из налоговой? Вот э, с чего начать? ну из но хромади... я, психологически, я, уже... я, такой... я должен на психологическом уровне стать громадянином, да? Потому что официально я никак им не стал. Не так? Да, да, да. Дальше, допустим, я владею МАФом на территории рынка. Рынок землю, землей владеет на основании, наверное, договора аренды с городом. То есть из них больше имеет прав они имеют права потому что они в принципе заключили э, договор или я могу там вести свою деятельность ну начинать ну как бы начинать так э, шестое громада вот вы выглядит громада э, э, люди э, это все-таки громада это люди которые зарегистрированы в какой-то собственности на этой территории или это не абсолютно не зависит от Потому что я зарегистрирован в другом месте совершенно, а живу, вот, ну, ну вы понимаете. Все, спасибо. Вопрос следующий. На данный момент сложилась ситуация, что у меня там, у Жени, еще у людей, моих знакомых, забрали автомобили, с которых была с торговля ну, именно, кофе, шоума, и какой-то алгоритм приблизительный возврата этих автомобилей и с, с последующей их расстановкой там, где, где это рентабельно, а не там, где не разрешают, и там, где невозможно. Это не